Господи, первый раз иду по Садовому. Так чудно. Прикольно. Ну, я вам скажу честно, я понимаю, что спереди люди, сзади люди, но страшно так идти по Садовому. Прям посередине. Не знаю, какой-то внутренний такой мандраж. Здравствуйте, вам нужна вода? Сумочку даю. Сводить. Пожалуйста, ребята. Иду, шагаю по Москве, а я пройти еще смогу. Салют.